у нас в нашем пути было очень много разных нареканий, хороших игр и разных игр. Поэтому мы все просим у вас извинения за наши ошибки и, конечно, за то, что мы сегодня сделали такой праздник. Мы благодарим наших футболистов. Они сегодня очень красиво сыграли, и всеми аплодисменты. Всем болельщикам спасибо за то, что поддерживали свои команды. И сегодня у нас присутствует примарь города Ефимич Константин Иванович Казакарь. Я хочу предоставить ему маленькое слово для того, чтобы он поздравил наших всех футболистов. Dragii mei, suntem toți împreună o echipă, o echipă care ne unește fotbalul și eu vreau ca calea asta să vă mulțumesc. Să vă mulțumesc dumneavoastră, să mulțumesc băieților. Un campionat frumos am scos la capăt, un campionat în care practic am descoperit și noi talente, dar cel mai important la Edineț am descoperit și un nou arbitru. Vedeți, chiar vreau să o salut calea asta pentru că... Sigur că mai duceam lipsă, ducem lipsă de cadre în domeniul arbitrajului, dar ceea ce am descoperit, am descoperit și fotbaliști noi, care i-am atras și în echipa de bază, am descoperit fiețe noi și fotbalul ne-a unit pe noi toți. Așa a fost că Edine cu orașul n-a nimerit în partea finală, dar asta este fotbalul. Și nu am decât să mă bucur. Astăzi am fost suporter pe decursul acestea 3 săptămâni la toate 4 echipe. Pentru că, practic, în toate 4 echipe se regăse câte un subatent sau câte un băiat care, direct sau indirect, are legătură cu fotbalul nemijlocit de aici, din centru. Eu vreau să le mulțumim băieților. Eu vreau să mulțumesc federației în persoana domnului Zui, care de fiecare dată a încercat să găsească formule cât mai optime de a uni băieță, de a face un tot întreg. Calea asta chiar vreau să-i aplaudăm. Vreau să mulțumesc băieților veterani, vreau să mulțumesc deci domnului deputat ex-lui Chistă, în genere, domnul Oleg, pentru că fiecare dată a fost alături și el pentru cealaltă echipă care a ieșit de competiție. Dar să ne mulțumim în esență tuturor nouă. Ce am demonstrat anul ăsta, am demonstrat că toți împreună putem face un lucru frumos. Iar lucru frumos s-a văzut pe cele 2 metri de azi. Încă o dată mulțumesc și respect cu el. Сегодня у нас присутствует представитель Федерации футбола Молдовы Берзо Руслан. Два слова. Прокурор. Аж вряка дин партия Федерации Молдовлежный футбол, а президенте Леонид Валениченко. Să felicit trecerea acestui final de campionat, să mulțumesc pentru participarea tuturor celor care, atât autorităților publice locale, cluburilor, echipelor, sponsorilor, care susțin fotbalul la nivel local și datorită cărora ați participat în această competiție. Respect și recunoștință tuturor celor care fac parte din staful administrativ, antrenorilor, jucătorilor, tuturor fanilor care sunt alături de echipe. Felicitări încă o dată învingătorilor, dar și celor care au ieșit în finale, în semifinale. Succes în continuare și vă așteptăm ca să participați în divizia B, în campionatul Republicii Moldova la fotbal. Succes! Я хочу предоставить одному из представителей и спонсоров команды города Единиц. Олег Семенович, пожалуйста. Спасибо. Здравствуйте, футболист, дорогие телеспектаторы. Спектатор. Сигур, что ла Единиц футбол и без. Что здесь 6 часов трекута, а после лукру экстраординар. Это самоцвет Федерации Единиц. Cu domnul Alexandru Zoi. Să mulțumesc gazdei domnului primar care a pregătit acest teren împreună cu domnul Peșleaga. Să mulțumesc arbitrajului. Să mulțumesc federației și vreau cu rugăminte spune pe dată cu podul iubesc în ele și că sunt o parte de terenul găurit și vă asumați cu cât să mai aduceți terenul aici pentru copilașii noștri. Și cu aplauze să mulțumesc!
сигурен, сигур ка футболистам Петроче спектакл. Ați văzut cât de mult iubesc la Ietrin, la 2000 de spectatori. Mulțumesc, dragii mei, vă doresc succes și sănătate, așa s-o țineți. Так, дорогие болельщики, мы приступаем к награждению наших участников нашего чемпионата. И в первую очередь я сегодня хочу поблагодарить... Руслан, пожалуйста, подойди ко мне, помоги мне. Я хочу поблагодарить судей, которые провели в течение всего лета, не жалея своего времени, не жалея своего... Они помогли нам в нашем чемпионате, и мы смогли воспитать несколько хороших наших ребят. Особенно хочу предоставить вам Петра Петровича Орловского. Он молодой судья, но довольно хорошо вступил в свои права, и поэтому сегодня для него у нас есть небольшой подарочек для судьи. Пожалуйста, Петр Петрович, подойдите к нам. Браво! Нашего дорогие друзья, я также хочу, у нас есть ветеран нашей судейской коллегии, это Кожакарь Виктор. К сожалению, не удалось ему участвовать в нашем чемпионате, но он очень много помогал, и звонил, и предупреждал, и все команды и всех судей. Поэтому у нас для него тоже есть небольшой диплом, который за обслуживание матча. А также... Я извиняюсь, Петя. Тут еще премия маленькая. За премию побегу. Да. И премия... Петя не видел оператора. Так, у нас есть еще один представитель из Окницы, Галушка Михаил. Пожалуйста, поприветствуй его. И премия, пожалуйста. Бакарик Виктор. Это Братушанский наш товарищ, он в этом году тоже нам помогает, поэтому мы его ему вручаем. И денежная премия небольшая. Спасибо. Балтак Марин, Окница. Мы благодарим вам всегда, когда у нас была возможность его пригласить, но он ни разу не отказался и всегда смог приехать к нам. Поэтому мы благодарим его. И он очень достаточно грамотный в этом отношении. Все вопросы, которые мы консультируемся всегда с ним. Поэтому спасибо тебе. Судья сегодняшнего матча, основного, Куцей Игорь Васильевич, пожалуйста. О, что там было? Дорогие друзья, я хочу поблагодарить Федерацию Молдовы за то, что она не только предоставила нам и финансовую помощь, и в другом помощь, и также она предоставила форму для наших судей, так что вы видите, они в форме Федерации футбола. Сейчас, дорогие друзья, Олег Семенович, подойди, пожалуйста. Дорогие друзья, сегодня у нас есть номинации такие, как лучшие игроки сезона. И поэтому у нас есть дипломы для лучших игроков сезона. Thank you.
Значит, объявляется. Советом болельщиков является лучший вратарь чемпионата Единецкого района Бешляга Андрей. Лучший защитник чемпионата Единецкого района по футболу. Зуй Александр. Нет. Значит, нет, нет, не я. Зуй Александр. Есть отец. Или внук, у кого, кому, потому что... Маме можно. Да, спасибо большое. Да не пудайте! Объявляется лучший полузащитник чемпионата. Мальчук Максим. Мальчук Максим номер 4. Команда Станичан. Немножко не... нет, поэтому ему аплодисменты. Объявляется лучший бомбардир сезона 2021 года Денис Балан. Забивший 17 мячей. Денис Балан забил в сезоне 17 голов и всего лишь на один гол он оторвался от следующего претендента. Поэтому он у нас лучший бомбардир. Наши поздравления. Объявляется нападающим, лучшим нападающим чемпионата Единецкого района Бодю Дмитрий. Браво! Итак, дорогие друзья, а теперь мы приступаем награждению наших футболистов, занявших очередные места в этом турнире. Команда Экипа Теребра, блок-патру. Представите, пожалуйста. Федерация футбола любезно предоставила гостей команды. Какие премии пришли? Один и двое, три, пять людей. Балок Павлу еще. Так, дорогие друзья, третье место в чемпионате района.
Единецкого района по футболу заняла команда Бурламешки. Я попрошу всю команду капитана Сальчукина. Это начать. Премия в 2000 лей и Куба. А команда не дать. Капитан команды, подойди, пожалуйста. Сюда. Ну все, они все спиной. Давай на вен спуск. Loco 2, prêmio de treino de lei. Culpa, equipa, polícia. Ребята, Константин Иванович, Олег Семенович, с той стороны. Мать, сюда лицом повернитесь. Давай, давай, давай.
Прямо рвал в дверь. А что ты съешь, дурак? Привет. Я медали за финале не снимаю. Знаю. Дорогие. Буквально на небо. Саня. И кубок чемпионата вручается команде «Лопатки». Начнется фотография мужа. Фото сделать мне. Всем спасибо. Поставишь в Фейсбуке. Обязательно. Дима, кубка не видно, что ты просто мяч не видно, блядь. Саша, зуй. Олег Семенович. Спасибо. Константин Иванович. Встаньте все с командой. С командой, пожалуйста. Встаньте с командой. Они стали с командой. Так, где он? Так надо было с первой командой стать. Вот так. Спасибо. Миша Галушка, ты. Самый красивый. Танюша, прошу тебя. Ставь там Мишу Галушку на тебя. Судья международного класса. За это.